Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю эту полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Сегодня, предвечернею порою, я вижу, как в тумане журавли летят своим определенным строем, как по полям людьми они брели, они летят, совершают путь свой длинный и выкликают чьи-то имена. Не потому ли с кличем журавлинным от века речь аварская сходна? Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и с журавлинной стаи я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.